Друзья, всем привет! У нас сегодня суббота, дождик, вот как вы видите, наверное, по моей куртке. Вот. А мы сейчас идем. Внук захотел домой, повезем его домой. Вот. И поедем сразу. Немножко закупимся там, что нам надо по мелочам. Докупить то, что я вчера не купила, когда на велосипеде ездила. Дождь мелкий, противный. Фу. Погода вообще нехорошая у нас. Ну вот, едем мы, едем, а тут уже такое голубое небо и солнышко светит. Назад будем ехать, поди опять будет дождик. Вот, Александр. Так, мы заехали сегодня в магазин и купили айсбайн, рулька, колтышка, кто как называет, ну, короче, свиное колено. И Игорь уже пару раз делал такую закусочку, вкусненькую из нее. И вот сейчас он опять этим занимается. Здравствуйте, товарищи. Да, на окно немножко на свет не очень снимать, ну, как есть. Вот он срезал немножко лишнего мяса. Сейчас нарежет полосочками вот так, чтобы лучше просолилось. Потом туда чесночок, перчик. Ну, короче, дальше потом покажу. Пока сейчас нарежет, я чесночок почищу. А тут у меня фарш на пельмени делается, и там у меня тесто под полотенчиком. Ну вот, Игорь вырезал кость, как я уже показала. Там нарезал чесночок. Сейчас солит. Все абсолютно на глаз. Ничего никакими пропорциями. Также засыпет чесночок. Насыпет. Распределить ровненько все везде. Черный перчик обязательно, как же без него. Кориандр. Так не сыпется, наверное, да? Или сыпется хорошо. Угу. И вот такая, покажи, Игорь. Горчица, которая крупинками, французская, дижонская, кто как ее называет. Вот. И такой горчицы. Это всегда я себя показываю, как я что-то готовлю. Игорь у нас тоже очень хороший шеф-повар. И это тоже все хорошо распределить. И замотать в тугой рулет. Ну, насколько получится тугой. Ладно ты. Каждую крошечку. Потом замотать это в фольгу. Я тут убираю, чтобы под руками ничего не мешало. Первый. Это потом еще будет. Фольга так, в несколько слоев, как вам удобно. Рецепт этот мы тоже увидели в интернете, не сами придумали. Так что, как видели, так и делаем. Делал уже Игорь это много раз. Делается быстро, ну, единственное, варится долго. Делается быстро, варится долго. Варится долго. И теперь все это нужно еще замотать в пищевую пленку. Тоже зачем, для чего, не знаю. Наверное, чтобы сок не вытекал и чтобы туда лишняя вода внутрь не попала.
Тоже так в несколько слоев, чтобы хорошо можно было все закрыть. Вот, набираем в кастрюлю воду, отправляем туда этот наш рулет. Как закипит, делаем медленный-медленный огонь и варим, забываем о ней на 1,5-2 часа. Пусть она потихонечку варится. А пока она будет вариться, Игорь и Линда будут лепить пельмешки. Вот наши пельмешки варятся. Скоро мы будем очень вкусненько кушать. Всем, кто будет кушать, всем приятного аппетита. Ну, а тем временем, пока мы покушали, туда-сюда, смотрим телевизор. И тут сварилась уже наша вот эта штучка-закуска. Вот ее Игорь теперь вытащил. Мешаем друг другу. И сейчас ее нужно просто поставить под пресс. Вот мы положили ее в подносик. И вот груз Игорь поставил. И пусть оно сейчас себе стоит, пока мы не пойдем спать. Но уже результат получившийся я вам покажу завтра. Ну вот, время прошло. Полежала у нас она под прессом. Стала вот такая вот лепеха. Сейчас Игорь снимает верхний слой целлофана. Ну и кусочек отрежем, чтобы вам показать. Ну и вот так вот это все дело выглядит. Нарезаешь на кусочки. И очень вкусненько кушаешь или закусываешь. Что, ну, пробуем? Вот так, короче. Вот она, какая красота. Девушка. Вкусненько. Да. Вкусно. Так что пробуйте, экспериментируйте. Может, кому-то понравился такой рецепт, и вы захотите сделать. Так что... Все, это я убираю. Это в холодильник, да. Всем приятного аппетита. Вышли мы с Игорем немножко прогуляться. Да, и что мы увидели? Березу. Березу мою любимую. Птички поют. Вон, снимай. Ветер и дождь закончился пока что. И мы вышли чуть-чуть прогуляться. На улице не так-то и тепло, ну, немножко прогуляемся. Тоже здесь частный сектор. Уже кто-то подстриг свои кусты возле своих домов. А здесь, да, здесь еще ничего не сделано, не подстрижен. Ничего. Вот это сейчас улица, на которую мы выйдем. Это вся улица, частный сектор. Вот тут такие вот дома. Я еще телефон даже не брал свой. Я не знаю, Игорь. Вот они как бы двухквартирные и двухэтажные. Подарю тебе ландыши. Вот смотрите, ландыши зацветают. Смотрите, какой у нас закат. Красивый. Солнце сверху, немножко его не видно, на камеру не передает. А так красиво. Это то, что было нашей лавочкой. Мы сейчас распилим и будем полить. Ну, короче, гуляли мы гуляли. И догуляли до своей любимой дачи. Все мокрое. А мы решили попалить немножечко костер. Птички поют. Целый день. То дождь, то солнце. То дождь, то солнце. Ну, по температуре много не было.
12 градусов, наверное, самое много. Какой свежий воздух. После дождя вообще прекрасно. На завтра дождя не обещают. Завтра посмотрим, может быть, что-то будем здесь делать. Ну, птички поют, как будто бы на улице лето. О, Игорь там включил пилу, готовит дрова. Это то, что было нашей лавочкой. Мы сейчас распилим и будем полить. Ну и вот и наш костер, который мы распалили. На улице уже ночь. А мы палим костер, да, Игорюшка? Да. Сейчас маленечко еще пожгем. 2-3 попалим, потом пойдем спать. Кого ты говоришь? Часа 2-3 попалим, потом пойдем спать. Сейчас еще маленечко пожгем. Ну а как пойдешь спать? Потому что надо спаливать мусор весь. С мусора там много. То, что настригли с веток. И со смородины, и с вот этого дерева, которого мы выкорчевали. И это все помаленечку надо спаливать. Вот мы и решили воспользоваться моментом. У нас тут музыка играет, Игорь танцует и Да. с кочережкой подмешивает там, чтобы хорошо быстрее разгоралось. Друзья, всем доброе утро. Мы опять на даче. Смотрите, какой был сильный ветер. На днях вот все листья накидало нам тут. Это вот оттуда. У соседей белая сирень зацвела. У нас раньше, вот когда мы дачу купили, вот это вот все место, тоже прям туда до конца, это тоже было просто белой сиренью засажено. Как мы мучились, сколько мы выкорчевывали, и еще иногда до сих пор кое-где корни лезут. А Игорь тут нашел себе работу. На улице прохладно, 6 градусов. Он в теплице снял верхний слой почвы. Сюда в теплицу, ой, в тачку в эту. И сейчас из компостера снизу, вот там дырка такая есть. Там что перегнивает у нас скошенная трава. Это он сейчас хочет вот это сюда засыпать, а потом эту землю на место. И потом, когда уже будет потеплее, привезем свои помидорки сюда и будем высаживать. Вот яблоня 2 раза брызгала. Листочки все равно завернутые. Но вот так вот смотришь, ничего там нету, ни тли, ничего не видать. Но они все завернутые. Ну, тут, наверное, будут яблочки. И вот тоже. Не знаю, видно или нет. Если сохранятся, не отвалятся из-за тли, может, это будет хорошо. Они очень-очень вкусные. Это белый налив. Они такие сладкие. Вишня отцветает тоже уже. Холодно, сыро. Ну, дома не сидится людям. Даже на сливе я вот находила пару ягодок. Сейчас посмотрю, если найду, вам покажу. А вот она. Видно? Вот она, сливка. Может, что-то и будет. Чеснок вымахал. Смотрите, тут такой крупный, а с этой стороны почему-то помельче. Скоро смородина будет. Ох, птички заливаются. Кружовник.
Все помаленечку. Холодно, не холодно, все помаленечку растет. Пионы скоро раскроются. И эти тоже. Колокола бьют. Время, наверное, 10 часов. Обычно в это время, в воскресенье, колокола звенят. А я сейчас пойду, наверное, там, где вот эти сухие ветки на гортензии, пообрезаю их. Розочка. На этой розочке, смотрите, бутончиков сколько. Ну так, друзья, мы уже дома. На улице солнышко. Но солнце светит, но не греет. Так холодно, я что-то так замерзла на даче. Игорю говорю, поехали домой, я не могу, у меня руки отмерзают. Прям приехали, я под одеяло залезла сразу. Там на даче нашла какие-то носки, вторые носки на себя нацепила. Что-то было как-то сегодня нереально холодно. Вот. А сейчас мы уже приехали домой. Игорь нам уже сварил ужин. Сейчас поужинаем. И будем смотреть телевизор. Песни с Андреем Малаховым там сейчас идет на данный момент. Наверное, будем его смотреть. Потом, может быть, на маску переключим. Ну, не знаю, посмотрим. Короче, будет видно. А с вами я уже сегодня прощаюсь. Смотрите нас, пишите нам. Ставьте нам лайки. Подписывайтесь на нас. Всем пока-пока. Всем мира, всем добра. До новых встреч.